Итак, здравствуйте, дорогие друзья. Я рад вас приветствовать на нашей конференции, посвященной проекту DJU. Chers amis, bonjour. Je suis très heureux de vous saluer lors du travail de notre conférence dédiée à DJU. Меня зовут Александр Николаев, я живу в России и являюсь одним из ведущих лидеров нашего проекта по продвижению его во всем мире. Je m'appelle Alexandre, j'habite en Russie et je représente DJU en tant qu'un des leaders qui contribue à la promotion de nos projets. Первым делом я хочу поблагодарить наших лидеров за организацию данной конференции. Premièrement, je voudrais remercier sincèrement tous les leaders qui ont aidé à organiser cette conférence. Секундочку. К нашему проекту за 1,5 года присоединилось уже более 180 стран, и мы считаем, что это большое достижение. Depuis un an et demi, plus de 180 pays ont rejoint, sont entrés dans notre projet. Сегодня уже около 10 тысяч человек со всего мира стали инвесторами и совладельцами нашего бизнеса. Aujourd'hui, on compte quelques 10 000 personnes qui sont devenues des investisseurs et des copropriétaires de notre projet. Как вы знаете, мы развиваемся сразу в двух направлениях. Первое направление – это искусственный интеллект, а второе – это технологии, связанные с блокчейн. Comme vous le savez bien, on travaille dans deux domaines, dans deux orientations qui sont l'intelligence artificielle et la blockchain. Почему мы выбрали эти два направления для развития? Прежде всего, это глобальные перспективы. Pourquoi nous avons choisi ces deux orientations? Parce que ce sont des perspectives du développement vraiment globaux. Если вы еще не в проекте и не изучили информацию, которую мы изложили в нашей концепции, то наверняка вы еще не знаете о том, что международный рынок искусственного интеллекта сегодня это уже десятки и даже сотни миллиардов долларов. Si vous n'êtes pas encore dans notre projet et si vous n'avez pas étudié ce qui se passe dans ces domaines, je voudrais dire que le marché international dédié à l'intelligence artificielle compte des dizaines, des centaines de milliers de dollars. Одну секунду. Говоря о перспективах, мы знаем, что вот эксперты во всем мире заявляют, что этот рынок будет расти со скоростью 30% в год, и примерно через 10 лет это будут уже триллионы долларов. Aujourd'hui, si on parle des perspectives du développement de ce marché, il faut se référer aux estimations des experts qui ont dit, qui prétendent que le marché va se développer à hauteur de 30% par an et dans 10 ans, il sera évalué à des milliards de dollars. Сегодня, наверное, уже невозможно назвать какую-то сферу жизнедеятельности человека, куда эти технологии бы уже не внедрялись очень активно. Aujourd'hui, il y a plein de domaines dans la vie quotidienne où ces technologies sont appliquées. Мы можем назвать, например, медицина, это может быть бизнес, это может быть практически любая сфера жизни, даже, например, добыча полезных ископаемых. Premièrement, par exemple, je peux citer en tant qu'exemple la médecine, le business, n'importe quel tout domaine de la vie quotidienne, même l'extraction des minerais. Уже сегодня, благодаря этим технологиям, бизнесмены во всем мире экономят миллиарды долларов. Или, сэкономленные деньги, мы можем говорить, что это заработанные деньги.
Aujourd'hui, grâce à ces technologies, les entrepreneurs ont fait des économies à hauteur des milliards de dollars. Et si on parle des économies, cela veut dire qu'on gagne, qu'on récupère, qu'on gagne de l'argent. Искусственный интеллект– это единственная технология, которая позволяет обрабатывать огромные данные и извлекать из них полезную информацию, которую можно применить и коммерциализировать. L'intelligence artificielle est une technologie qui permet de traiter un grand nombre des informations, un grand nombre de données et d'en tirer des informations très utiles qui puissent être après appliquées dans la vie quotidienne. Именно поэтому эти технологии настолько востребованы сегодня во всем мире, особенно в так называемых развитых странах. C'est pourquoi ces technologies sont très prisées dans le monde entier, surtout dans les pays développés. А если говорить о технологиях блокчейн, то мы считаем, что это вторая наиболее востребованная технология на протяжении всего 21 века. Si on parle de la technologie de la blockchain, il est à noter que c'est la deuxième technologie qui est très demandée, qui est très prisée sur le marché au cours du 21e siècle. Сегодня происходят процессы цифровизации практически всех процессов развития человека, будь то финансовая сфера или медицина, опять же, или это экономика, банковское дело и так далее, и так далее. Aujourd'hui, on constate la digitalisation de tous les domaines de la vie quotidienne, tels que la médecine, les finances, le secteur bancaire et d'autres. Уникальность этих технологий в том, что те данные, которые находятся в распределенном реестре, их невозможно ни подделать, ни взломать, ни каким-то образом изменить. Ces deux technologies sont vraiment très uniques puisque les données et les informations qu'elles contiennent ne peuvent pas être piratées ou modifiées. Именно благодаря этим технологиям сегодня возможно огромное количество всевозможных компаний, бизнесов, которые создаются на основе блокчейн. Мы сейчас говорим, например, про криптовалюты, но это не единственная сфера. Aujourd'hui, un grand nombre de sociétés, d'entreprises sont créées à base qui utilisent la blockchain et il s'agit de la domaine de crypto-monnaie et pas seulement. Уже руководители многих государств заявили, что будут создаваться так называемые криптонациональные валюты. Aujourd'hui, les dirigeants de plusieurs États ont déclaré que des crypto-monnaies seront créées dans chaque pays. Канада заявила, что у них будет свой криптодоллар, Россия объявила, что будет свой крипторубль, а в Китае будет свой криптоюань. Par exemple, à l'instar, le Canada a annoncé la création de crypto-dollars, la Russie respectivement de crypto-roubles et la Chine crypto-yuan. И мы сейчас говорим только про финансы, но на самом деле блокчейн может быть использован в любой сфере жизни, и это уже происходит. Actuellement, on ne parle que du secteur financier, mais il faut souligner que la blockchain peut être appliquée dans tout domaine, ce qui se passe déjà aujourd'hui. Сегодня наступает так называемый четвертый технологический уклад или технологическая революция. Aujourd'hui, on parle de la quatrième révolution technologique. И мы абсолютно уверены, что вот эти две технологии, которые мы выбрали для своего развития, являются основой этого нового этапа в развитии человечества. Et nous sommes convaincus que ces deux technologies, l'intelligence artificielle et la blockchain, que nous avons choisies pour notre développement, constituent la base du développement de l'humanité. А технологии блокчейн в связке с искусственным интеллектом дают колоссальные возможности.
Et la technologie de la blockchain, en lien avec l'intelligence artificielle, offre des technologies inouïes et А, des possibilités inouïes. мгм. А, Сейчас, секундочку, мысль потерял. А, Наша команда уже неоднократно э, доказала высокий уровень компетенции наших сотрудников. Notre équipe a 1000 fois prouvé le professionnalisme et les capacités professionnelles de nos collaborateurs. Мы уже дважды заняли призовые места на двух крупнейших хакатонах. Il est à noter que durant le travail de 2 hackathons internationaux, nous avons pris des places d'honneur 2 fois. На обоих этих хакатонах наша команда представила перспективный проект, который мы назвали AvaFi. Lors de ces 2 hackathons, notre équipe a présenté un projet prometteur qui s'appelle AvaFi. Я сейчас не буду углубляться в детали, я просто скажу, что мы создаем приложение, которое может объединять огромное количество блокчейнов и находиться над всеми ими. Je ne vais pas me plonger en détail sur ce produit, sur ce projet. Je veux seulement dire qu'on est en train de créer une application qui va relayer un grand nombre de blockchains et se trouver au-dessus de tous ces blockchains. Сегодня в мире создается огромное количество блокчейн разных компаний, и для тех, кто участвует в криптофинансах, стоит серьезная проблема. А как перемещать средства из одного блокчейна в другой? Aujourd'hui, on crée un grand nombre des sociétés créent un grand nombre de blockchains, mais la question qui se pose, comment transférer des fonds, des moyens d'une blockchain à l'autre? Проблема очень серьезная, потому что до сих пор нет такого решения, которое бы позволяло сделать это быстро, безопасно и дешево. C'est un problème, c'est une question qui est très importante puisque jusqu'à présent, on n'a pas trouvé la solution qui permet de faire ce transfert d'une manière rapide, pratique et sécurisée. Как вы наверняка уже знаете, у нас уже есть первый коммерческий продукт, который называется DJU Wells. И когда наша команда разрабатывала его, мы как раз столкнулись с этой проблематикой. Donc, vous êtes déjà au courant que nous avons un produit qui s'appelle le DJU Wells. Et lors de sa conception, lors de son développement, nous avons connu des difficultés dans le domaine voilà, du transfert des moyens, des fonds d'une blockchain à l'autre. Мы уверены, что это приложение будет пользоваться огромной популярностью, поскольку оно будет и, как я уже сказал, и быстрым, и удобным, и самое главное, безопасным. Et nous sommes convaincus que cette application vraiment sera plébiscitée, sera très prisée, puisque cette application sera, comme j'ai déjà dit, très pratique, très facile à utiliser et ce qui est le plus important, il va sécuriser vos données. Само приложение, оно уже оттестировано, оно уже неоднократно доказано, что оно рабочее. Сейчас наша команда работает над созданием удобного, понятного интерфейса. Cette application a été déjà testée plusieurs fois. Nous avons une version de travail de l'application et actuellement, notre équipe est en train de créer l'interface facile à utiliser. Конечно, никто не может прогнозировать будущего, особенно в сегодняшнем быстро развивающемся мире, но мы считаем, что у нас есть шансы стать компанией-единорогом благодаря этому продукту. Évidemment qu'aujourd'hui, personne ne peut prévoir le futur, le développement, mais nous espérons que notre société va devenir une licorne dans le développement de ce produit, de ce projet. Ну, я напомню, что компания «Единорог» — это такая компания, у которой оборот $1 миллиард и больше.
Je voudrais juste rappeler qu'une société Licorne est une société dont le chiffre d'affaires est évalué à des milliards de dollars. Теперь я немного поговорю о нашей команде и тех перспективных разработках, помимо Эйва, которыми еще занимается наша команда. Maintenant, je voudrais dire quelques mots sur notre équipe et d'autres conceptions qui seront très prometteuses. После того, как наша команда заняла призовые места на двух крупнейших мировых хакатонах, интерес или внимание к нашему проекту со всего мира увеличился многократно. Après la présentation de notre projet et de notre produit pendant le travail des deux hackathons, cela a éveillé un vif intérêt auprès des sociétés dans ce domaine. Компании, которые занимаются подобными технологиями, им стало интересно, они стали к нам обращаться и знакомиться с нами. C'est-à-dire que les sociétés qui sont intéressées et qui travaillent avec les technologies similaires ont décidé de nous contacter et d'établir des liens, un partenariat. Например, команда, которая называется RS Quad, которая работает в городе Тверь, ну, сразу 5 человек присоединились к нашему проекту, и как раз они сейчас занимаются разработкой удобного, понятного интерфейса для наших пользователей. Par exemple, les salariés, les collaborateurs de la société AirQuat de la ville de Tver, 5 personnes de cette équipe ont décidé de rejoindre notre équipe parce qu'ils étaient très intéressés par le développement et par la conception de ce produit. Одно из самых интересных направлений в развитии искусственного интеллекта является предиктивная аналитика. Une des orientations dans le domaine de l'intelligence artificielle est l'analytique prédictive. Да. Благодаря этим технологиям искусственный интеллект на основе больших данных и обработки этих данных может предсказывать те или иные события. Donc, c'est-à-dire que l'intelligence artificielle, à partir d'un grand nombre de données, peut effectuer la prédiction des événements. И чем дольше происходит обучение, и чем более качественные данные предоставлены для нейросети для обучения, тем точнее этот прогноз. Et si la formation dure assez longtemps, si les données sont bien importantes, alors ces prédictions sont très précises. Сегодня в мире развивается уже третье поколение нейросетей, которое называется GPT-3. Aujourd'hui, on parle de la troisième génération des neurosystèmes qui s'appelle GPT-3. GPT-3. GPT-3, oui. Да. Благодаря этим технологиям прогнозы становятся все более точными, а обучение максимально эффективным. Grâce à ces technologies, les prévisions deviennent de plus en plus concises et précises et la formation de plus en plus efficace. И применяя вот эти технологии третьего поколения, сейчас наша команда занимается так называемым алготрейдингом или алгоритмическим трейдингом. Мы разрабатываем эти новые технологии. Et en appliquant les technologies de la troisième génération, notre équipe travaille sur algo trading. После исследований... C'est-à-dire nous concevons aussi ces technologies. После серьезных исследований наша команда пришла к выводу, что в этом направлении мы сможем максимально быстро коммерциализировать данные технологии. Et ayant effectué plusieurs recherches et ayant étudié ce problème, nous avons compris qu'on pourra très vite commercialiser ces technologies.
В мире есть сегодня одна лидирующая компания, которая называется Alameda Research. Aujourd'hui, dans le monde, on connaît une société leader dans ce domaine qui s'appelle Alamed Research. И для нас стало, ну, приятным подтверждением того, что мы развиваемся в том же направлении и пришли к тем же самым выводам в результате этих исследований. Et nous avons obtenu une confirmation que nous travaillons bien, que nous réussissons dans ce domaine parce que nous avons obtenu les mêmes résultats que la société que je vous ai nommée. Это направление возглавляет Петр Тугунов, который является одним из основателей проекта. C'est Piotr Togunov qui est responsable et qui est un des fondateurs du projet. Петр работал в двух самых крупных, самых развитых компаниях в сфере искусственного интеллекта в России. Il est à noter que Piotr a travaillé dans deux équipes, dans deux sociétés qui étudient et travaillent dans le domaine de l'intelligence artificielle. Это один из самых крупных сотовых операторов, который называется Билайн. И вторая компания– это Сбербанк, который однозначно является лидером в искусственном интеллекте сегодня в России. Ces deux sociétés, c'est une société de la téléphonie mobile russe qui s'appelle Beeline et la société qui est Sberbank de Russie, qui utilise beaucoup l'intelligence artificielle. Вот. И Петр возглавлял там отдел, в котором у него в подчинении было там порядка 60-70 человек. Et Piotr, il était à la tête d'un service, d'une division qui comptait environ une soixantaine de personnes. Я просто хочу сказать, что какого уровня специалисты работают в нашей компании. Je vous parle de Piotr parce que je voudrais juste vous dire quels sont les professionnels, quels sont vraiment les experts, les spécialistes qui travaillent dans notre société. Очень много компаний сейчас занимаются так называемым хедхантингом, да, и Петра постоянно хотят переманить в какую-то в свою компанию. Но Петр по идеологическим соображениям останется в DJU. Aujourd'hui, il y a beaucoup de sociétés chasseurs de headhunting qui aimeraient engager, qui aimeraient recruter Piotr, mais celui-ci, en fonction de ses idées, de son idéologie, on peut dire, il ne veut pas quitter notre société. Вообще сегодня в мире большой дефицит специалистов по искусственному интеллекту. И, как вы, наверное, знаете, есть всего 3 лидирующие страны, которые однозначно признаются лидерами. Это Россия, это США и Китай. Il faut dire qu'il y a vraiment, il manque des spécialistes, des experts dans le domaine de l'intelligence artificielle dans le monde entier. Et si on parle des pays aujourd'hui dans le monde entier, on connaît 3 pays qui sont des leaders dans le domaine de l'intelligence artificielle. Ce sont la Russie, les États-Unis et la Chine. Если ваши дети интересуются программированием, я вам рекомендую обучать их на специалистов по большим данным или по блокчейн. Они смогут писать смарт-контракты, и поверьте мне, без работы они не останутся. Et si vos enfants sont intéressés par le domaine, par le secteur informatique, je vous conseille qu'ils passent la formation en matière de la blockchain ou en matière de big données, grandes données. Et puisque après, ils vont toujours trouver de l'emploi, par exemple, pour créer des contrats intelligents. Вот недавно я прочитал статью о том, что в России искусственный интеллект впервые написал программу, которая имитирует полностью человеческое зрение. Par exemple, récemment, j'ai lu un article sur l'intelligence artificielle où il a été décrit que l'intelligence artificielle a créé un logiciel qui imite la vision humaine. Я часто говорю о том, что искусственный интеллект, он, по сути дела, полностью имитирует
процесс развития человеческого мозга, как от маленького ребенка и до взрослого человека. Je souligne toujours que l'intelligence artificielle imite le développement du cerveau humain à partir de l'âge de l'enfant jusqu'à l'âge adulte. Только с той разницей, что человеческие возможности, они, ну, несколько ограничены, да, человеческая память, она не бесконечна, и количество данных, которые может обработать человеческий мозг, оно тоже не бесконечно, в отличие от искусственного интеллекта, для которого нет этих преград. Avec une seule différence que les capacités humaines du cerveau sont limitées, surtout la mémoire. Elle ne peut pas contenir et l'homme ne peut pas mémoriser un grand nombre d'informations, de données, à la différence de l'intelligence artificielle qui peut le faire avec un grand succès. Ну, например, технологии, которые сейчас активно развиваются, связанные с автопилотированием. Здесь используются все технологии, все 5 основных технологий искусственного интеллекта. Par exemple, les technologies qui utilisent largement l'intelligence artificielle, ce sont les drones ou le pilotage automatique. Et dans ce domaine, on applique 5 technologies de l'intelligence artificielle. Ну, например, компьютерное зрение. Такая машина должна видеть, не просто видеть, а должна ориентироваться в пространстве, видеть другие машины, видеть препятствия, видеть светофоры, читать, например, дорожные знаки. Par exemple, la vision informatique qui doit voir des voitures, qui doit voir des obstacles, qui doit voir des feux rouges et très vite s'orienter dans la situation. Но мало видеть вокруг себя предметы, да, надо же их еще правильно интерпретировать. Это как раз имитация работы человеческого мозга. Mais donc, et comme j'ai déjà dit, ce qui est le plus important, c'est de ne pas seulement voir, mais vraiment interpréter la situation où l'on se trouve. C'est ce qui est similaire au cerveau humain. Исходя из ситуации на дороге, компьютер должен принять решение о том, что делать дальше. А компьютер должен уметь спрогнозировать ситуацию. Вот вам уже и предиктивная аналитика. À partir de la situation qui se crée sur les routes, l'ordinateur doit s'orienter et trouver une bonne solution. C'est ici où l'on applique l'analytique prédictive. Ну и самое-то главное, конечно, что это не просто накопление данных, это возможность обучаться. То есть та машина, которая сегодня ездит под управлением человека, она не просто ездит и собирает информацию, она обучается, как правильно действовать в той или иной ситуации. Et ce qui est le plus important, ce n'est pas seulement de collecter les données et de les sauvegarder, mais par exemple la voiture qui peut rouler sans pilote, qui peut rouler automatiquement, elle collecte ces données, mais aussi on peut dire que la voiture se forme. Например, компания Tesla, всем известная, несколько месяцев назад их акции выросли буквально в 5 или в 6 раз. И благодаря чему это произошло? Par exemple, la société Tesla, récemment, les actions de la société Tesla récemment ont augmenté de 5 à 6 fois. Pourquoi? А произошло это на фоне того, что Илон Маск объявил, что все эти годы, когда все Теслы, которые они выпустили, ездили по дорогам, они не просто ездили, они обучались и передавали этот опыт, ну, так сказать, в единый коллективный, ну, на единый сервер. Donc, Elon Musk, il a annoncé que toutes les voitures Tesla qui roulaient, ces voitures roulaient et aussi transféraient leur expérience dans le serveur uni. То же самое вот мы сейчас делаем, обучая наши нейросети предсказывать, куда будет двигаться рынок. Я имею в виду торговля.
C'est ainsi que les neuroréseaux doivent prévoir quel sera le développement du marché, le développement du commerce. И таким образом это будет уже третий продукт, который, вот как говорит Петр, он уже в принципе работает, но требуется время для обучения этих нейросетей и для создания, опять же, понятного, удобного интерфейса. Но в принципе он уже работает. Et c'est le troisième produit, les neuroréseaux qui fonctionnent déjà, mais qui doivent se former aussi. Et il faut créer, pour les appliquer, il faut créer une interface très pratique et très facile à utiliser. Ну и вообще, согласно нашей концепции, мы намерены создавать десятки и даже сотни продуктов. Какие из них будут успешными или нет, это покажет время. Но мы намерены создать большой международный бизнес, основанный на двух вот этих технологиях. Alors, évidemment que notre équipe va concevoir, va développer d'autres conceptions et on espère en avoir des dizaines, des centaines qui essaient seulement avec le temps que ces conceptions peuvent être prouvées si elles sont performantes ou non. Такие гиганты сегодня, как Amazon или Facebook или, скажем, Google, занимаются сбором персональных данных. Для этого у меня есть отдельный вебинар. Сегодня я не буду погружаться в это, но должен сказать, что наши данные, наши персональные данные, на наш взгляд, сегодня используются совершенно неэтично. Des sociétés géantes comme Amazon, Facebook, Google collectent nos données personnelles et les utilisent on peut dire sans notre autorisation, c'est-à-dire c'est une utilisation qui n'est pas éthique. Дело в том, что эти данные собирают с нас, с пользователей. Это наша почта, это наше место проживания, это наш номер телефона, номер банковской карты. Это данные, куда мы перемещаемся, сколько мы тратим на жизнь. Ce sont les informations, les données qui sont collectées et qui sont gardées par ces sociétés concernent notre vie privée. C'est l'adresse de notre domicile, c'est le numéro de notre carte bancaire, le numéro de notre téléphone, notre courriel. C'est-à-dire que ces gens sont au courant où on se déplace, comment on vit et où on transfère nos fonds. Я всем рекомендую внимательно читать соглашение, прежде чем вы подключаете какое-то новое приложение. Обязательно прочтите его. Там вы, скорее всего, найдете, что ваши персональные данные будут использованы и в том числе и третьими лицами. Chaque fois, quand vous téléchargez une nouvelle application, je vous conseille de lire la notice très en détail, puisque je suis sûre qu'avec l'utilisation de chaque application, vos données personnelles seront utilisées. Все мы пользуемся банковскими картами, социальными сетями и так далее, и так далее. Полная цифровизация всей деятельности человека сегодня приводит к тому, что, поверьте мне, у таких компаний-гигантов есть цифровой портрет на каждого из нас. Et aujourd'hui, avec la numérisation des activités humaines, à partir des réseaux sociaux, ces sociétés géantes créent des portraits numériques, des portraits digitales de chaque personne. Все эти данные обрабатываются благодаря технологиям искусственного интеллекта, и эти компании знают порой о нас даже больше, чем мы сами, поверьте мне. Et toutes nos données personnelles sont traitées par l'intelligence artificielle et c'est ainsi que ces sociétés géantes nous connaissent mieux que nous-mêmes. Вот вам пример коммерциализации больших данных. Et ça, c'est l'exemple de la commercialisation de grandes données.
Переводя на простой язык, передача данных третьим лицам означает только одно, что эти данные будут проданы и перепроданы много раз. Et la transmission des données à une personne tiers veut signifier ou signifie que toutes ces données seront commercialisées et utilisées plusieurs fois. А теперь давайте задумаемся о том, что происходит. Мы с вами являемся источниками этих персональных данных. Мы их генерируем. Компании берут их, да, продают, зарабатывают на этом миллиарды. Maintenant, réfléchissons. Nous représentons la source des données personnelles. Nous les générons, tandis que les sociétés géantes les utilisent et les commercialisent. Но мы с вами, как источники этих данных, мы получаем с вами, что мы с вами получаем? Мы ничего не получаем. Вам не кажется эта ситуация несколько несправедливой? Lorsque ces sociétés géantes, quand on dit qu'ils commercialisent nos données personnelles, cela veut dire qu'ils génèrent des grands fonds, qu'ils gagnent beaucoup d'argent. Tandis que nous, en même temps, nous ne recevons rien, nous ne gagnons rien. Например, меня уже неоднократно приглашали в проекты, сомнительные проекты, где все, что нужно было сделать, это просто предоставить свои персональные данные и привести еще там порядка 20 человек, и я мог заработать несколько тысяч евро. Par exemple, plusieurs fois, on m'a invité à participer, à entrer dans des projets qui étaient très douteux. Et qu'est-ce que je devais faire? Je devais juste présenter mes données personnelles et faire venir une vingtaine de personnes. Et on m'a promis que je vais gagner des sommes très importantes. И на мой вопрос, а как компания, за что она мне платит? Я просто предоставил свой имейл, свое место проживания и так далее, все свои персональные данные, а компания мне заплатила. Какой интерес для этой компании, чтобы вот заплатить мне за мои персональные данные? Et je me posais la question, quel est l'intérêt de la société de me rembourser juste pour le fait que j'ai présenté, que j'ai donné mes données personnelles, mon domicile, mon courriel, mon téléphone, mon numéro de téléphone. Вот другой пример. Совсем недавно, ну, примерно около года назад, одна из очень крупных компаний мировых заплатила $4 миллиарда за базу данных одного дисконт-сервиса в Европе. Par exemple, il y a un an, une société a payé 4 milliards de dollars pour les données d'un centre de discount en Europe. Мгм. А у этого сервиса было примерно 4 миллиона пользователей. Таким образом, мы можем очень просто посчитать, что за данные каждого пользователя эта компания заплатила $1000. Il est à noter que ce serveur, il comptait 4 millions d'utilisateurs et c'est-à-dire que cela veut dire que la société, elle a payé 1000 долларов или евро, долларов, да, заплатили? Долларов, да, $1000. Да, 1000 dollars pour les données de chaque utilisateur. Мы же с вами понимаем, что ни один бизнесмен просто так деньги не потратит. Это значит, что они заработают еще больше. Nous comprenons très bien qu'aucun entrepreneur, qu'aucun homme d'affaires ne veut pas payer sans avoir pour cela de bonnes raisons. C'est-à-dire que après, il va encore rapporter des revenus encore plus importants. Например, премьер-министр Российской Федерации Михаил Мишустин, он прямо заявил, что данные сегодня — это нефть и золото 21 века.
Par exemple, notre Premier ministre, Monsieur Mishustin, il a dit que les données personnelles peuvent être comparées aux minéraux tels que le pétrole et l'or. Именно поэтому эти технологии так быстро развиваются, потому что они могут дать быстро коммерческую прибыль. C'est pour cette raison que les technologies dont je vous ai parlé se développent très rapidement parce qu'elles peuvent vraiment rapporter des revenus très vite et des revenus très importants. Миссия нашей компании сделать так, чтобы, ну, как минимум 100 миллионов человек на нашей планете получили доступ к дополнительному доходу, пассивному доходу. Là, l'objectif de notre société est que au moins 100 millions de personnes dans le monde puissent avoir accès aux revenus passifs. Мы развиваемся по системе краудинвестинга, и компания готова платить 50% от всей прибыли всей нашей экосистемы нашим инвесторам, нашим совладельцам. Nous, notre conception est le développement à partir de l'investissement participatif et 50% des bénéfices de notre société sont versés à nos investisseurs, à nos copropriétaires. Мы абсолютно искренне заявляем, что ситуация в мире она несправедлива, и мы хотим сделать так, чтобы главным выгодоприобретателем стал простой пользователь, тот самый человек, который и является источником этих данных. Nous sommes très sincères en disant que la situation dans le monde est injuste et à notre avis, les bénéficiaires principaux sont des utilisateurs qui disposent et qui donnent leurs données personnelles. У нас Ils doivent être des bénéficiaires principaux. Согласно нашей карте, первые коммерческие продукты в нашей экосистеме должны были появиться еще только в 2023 году. Таким образом, мы можем говорить, что мы двигаемся с опережением нашей дорожной карты. Notre société, elle dispose de sa feuille de route et à partir de cette feuille de route, seulement en 2023, nous aurions dû avoir nos premiers projets et nos premiers produits. Mais comme vous le savez, on en a déjà, c'est-à-dire que nous sommes en avance sur la feuille de route. Поэтому, друзья, если вы еще не в проекте, если вас интересует данная сфера, я призываю вас для начала подписаться на наши социальные сети, следить за развитием проекта, следить за тем, что мы делаем. Chers amis, si vous n'êtes pas encore dans notre projet, si vous n'êtes pas encore entré dans notre projet, je vous appelle à vous inscrire aux réseaux sociaux, de suivre les informations et les données de notre société. Я призываю вас прочитать тот документ на 62 страницах. Это полная концепция развития нашего проекта. Je vous appelle à étudier, à lire la conception de notre projet sur 62 pages. Кроме того, конечно же, изучите вообще, что такое искусственный интеллект и какие у него перспективы. Я уверен, что вы будете очень удивлены. Et aussi, je vous conseille d'étudier ce que c'est que l'intelligence artificielle et, et ses perspectives. Et je vous assure que cette information, que vous seriez étonné en étudiant, en recevant, en connaissant cette information. Задавайте ваши вопросы вашим лидерам. Если они не смогут на них ответить, а они уже хорошо изучили проект, то вы всегда можете задать эти вопросы нам через ваших лидеров. En étudiant toutes ces informations, posez des questions à vos leaders ou lors de ces conférences, vous pouvez nous poser directement des questions qui vous intéressent. На этом я свою речь заканчиваю. Я благодарю вас за внимание. Спасибо, что пришли.
Moi, j'ai dit tout ce que j'ai voulu dire. Je vous remercie pour votre attention et pour le fait d'avoir participé à notre conférence. Сейчас я готов ответить на несколько вопросов, если они есть. Maintenant, on peut passer aux questions. Si vous en avez, posez-les. Je vais essayer d'y répondre. Вы можете включить ваш микрофон и задать его голосом, а можете написать в чат. Vous pouvez activer le micro, poser la question orale, soit écrire votre question dans notre forum de discussion, dans notre chat. Есть вопросы, дорогие друзья? Chers amis, est-ce qu'il y a des questions? Bon, pas de questions dans la salle, hein. Tout est clair. В зале нет вопросов, все понятно. Ну, тогда давайте будем прощаться. Спасибо еще раз, что вы нашли время для изучения этих перспективных сфер развития всего человечества. Merci encore une fois d'être venu et d'avoir participé à notre conférence qui a été consacrée au domaine prometteur du développement de l'humanité. Я лишь хочу сказать, что мир меняется и меняется очень и очень быстро, и без этих технологий развитие практически невозможно. Je veux encore ajouter que notre monde change, il change très rapidement et son développement et son changement n'est pas possible sans l'utilisation et le développement de ces technologies. Ну, наверное, я неправильно выразился. Развитие будет продолжаться, но благодаря этим двум технологиям оно будет ускорено в десятки раз. Je vais préciser ce que je viens de dire, que évidemment que le développement de l'humanité va se produire, mais grâce à ces deux technologies, ce développement sera beaucoup plus rapide et beaucoup plus réussi. Еще раз спасибо за внимание. Берегите себя. Ситуация в мире с ковидом очень неблагоприятная. Берегите себя, пожалуйста. Encore une fois, merci beaucoup pour votre participation. Portez vos biens, surtout dans la situation actuelle de la pandémie. Я передаю вам привет от всей нашей команды и желаю всего самого наилучшего. Et je vous transmets un grand bonjour de la part de notre équipe et je vous souhaite le mieux dans votre vie, dans votre travail. Au revoir. Au revoir. Correction, correction.